Ага, видели? Видели, какой сторож у нас? Сторож. Сторож. Зиму выгоняет. Плохую погоду выгоняет. У нас весна. У нас божьи коровки проснулись. Вот они лазят. Идет красавица. И ничего ее не волнует. Ни политическая составляющая, ни экономическая. Кто вчера Трампа слушал, кто-то посмеялся, кто-то голову почесал, кто-то нифига не понял, кто-то вообще не смотрел. Потом блогеры расскажут. Ой, я послушала блогеров. Ну, я и Трампа послушала, и блогеров послушала. Ой, так красиво Трамп рассказывал, так прям все по полочкам разложил, всю политику. Ну, касательно моей страны, там никаких оптимистичных прогнозов нет, а остальное мне не интересно. Америка хочет получить Гренландию, Америка хочет получить Мексику, Канаду. Но если Америка что-то хочет, она обычно получает. Крайне редко не получает. Особенно если другая сторона, которая может помешать, скажет: бери, дорогой, поделимся. Планета Земля большая, на всех хватит. Так что дележка еще в самом разгаре. Ну, а у нас в разгаре весна. Все выползли на улицу, нюшат. Первоцветы активно рванули. Уже не такие вяленькие, как в январе, а уже сочные. Они уже знают, что им ничего не угрожает. Весна идет семимильными шагами. Спешит весна. Скоро во дворе будем убираться, выгребать все после зимы. Ну, пока еще слишком влажно, слишком земля после снега вязкая. Хоть бы котики мои потом, после вот этого огородика, не рванули прямо мне на диваны. Это они могут сделать. Они же котики. Ну, у нас есть и люди, как котики, которые думают, что им все можно. Можно как угодно себя вести, где угодно кучи ложить, в очи ссать. Ну, в общем, не суть. Индикатор показывает, что ночью мороз был, но очень маленький. Может быть 1 градус, а может даже и не было. Вот индикатор такой показал. Плюс, не стану рисковать смотреть на градусник, который у меня на окне, потому что он на солнечной южной стороне. Может оказаться, что он врет. Врет, как последний политик, можно так сказать. В общем, ребята, мы живем в очень интересные времена и крайне опасные. Особенно в той части, в том сегменте, где я. Ну, где наша не пропадала. Будем ждать ветроперемен. Надеюсь, он не снесет кедрени фени, а что-нибудь останется. Я сегодня пересаживаю комнатные цветы. Обычно я это делаю в конце февраля. Ну, плюс-минус неделя-две. Нормально. Купила землю, купила все, что мне необходимо. Потихонечку начала заниматься. До двора еще время не дошло. Еще слишком вязкая земля. Кое-где лед, как видите, стоит еще на земле. Но цветочки, камнеломочки, все потихоньку просыпается. Бересклет пережил 18-градусный мороз. Листочки свои все сохранил и потянулся к весеннему небу, к солнышку. Все хочет жить. И люди, и природа. Все хочет жить, любить и размножаться. Так что давайте жить и любить, и размножаться. И ожидать хороших новостей. От плохих мы очень устали. Возможно, сдвинется с мертвой точки. Возможно, великие мира сего, которые
уже своими действиями, хорошими или плохими, вошли в историю, сжалятся над оставшимся населением и как-то нас немножко... Не всех уж выморят. Как вы думаете? Есть у нас надежда? Надежда, ау, где ты? Постучись в мое окно. Весна опять пришла. И лучики тепла доверчиво глядят, но не стучат еще. Но скоро будет жарко. Южная весна, она очень яркая, быстрая. Вот увидите. Всем пока-пока.